Ой, девочки, ну что, муж здесь немножко мне разгреб. У нас там экскаватор работает, девочки. Разгреб. Ой, девочки, валла, без 100 грамм не разберешь. Такая технология. Вот это вот, палку, чтобы засунуть, надо вот это открутить, палку засунуть, закрутить палку, потом вот эту фигню закрутить. О, девочки, надо вот так ставить. Короче, я что хочу, девочки? Я ее помыла сейчас, вот здесь вот помою, чтобы лестницу не ставить. Ой, блин, солнце светит. Девочки. Ой, а еще же надо вот эту, наверное, закрутить как-то, девочки, чтобы она не это. А как это закрутить? Девочки, вот это как закрутить? Я что-то не знаю. Она же вот так вот на шарнирах, понимаете? А мне же надо, чтобы она прям... Надо у мужа спросить, девочки. Я вообще не понимаю. Девочки, у вас есть такая технология? Технология 21 века, девочки. Ой, не, это не мое, девочки. Я бы лучше лесенку бы поставила. Ну и что это такое? Ну и что это такое, девочки? Ну и что? Ну и что, моет она там что ли? Ой, девочки, я отстала от жизни. Мне легче веник. Веник мне лучше дайте, чем пылесос. Честно, девочки. Не знаю, грязь что ли размазать и все. Как они тут делали? Одной же рукой еще. Девочки, надо сполоснуть. Сейчас. На красную нажми. Снимаешь, да? Любимый никого не снимает, девочки. Девочки, я вообще, блин, из дремучей тайги, блин, русская бабенка. Что за технологии такие? И это, девочки, тряпочка такая темная. Вообще. Мне легче лестницу поставить. И наяривать. Ой, нет. Девочки, с мужем сейчас чистили бахчу. Хоть бы одна соседка выглянула в окно, а? И сказала, выйти, помочь вам. Фиг. А то они орут, бахча общая, бахча общая. Хоть бы одна вот выглянула и сказала, бахча общая, давайте я выйду, вам помогу. Никто не вышел, девочки. Никто не вышел чистить бахчу. Столько листьев, столько опорожнений кошачьих. Никто же не вышел. Ну, бахча общая, девочки. Бахча общая. Ну, никто не вышел. Капец, я так устала. Муж говорит, вот тебе и бахча. Вот тебе, говорит, и прелести бахчи. Я говорю, зато бахча. Девочки. Капец, я так устала, девочки. У меня дома бардалекус. Еще на бахче надо чистить. Листья, листопад. И это. Сетка там лежит. Травка вот эта. И от травки краска идет. Кафель покрасился. До места сам терли щеткой. Но это ладно, это мы натворили делов. Мы свое и убрали. Кафель же наш. Мы клали наш кафель. На наш кафель наша сетка. Наша краска. Я не про это. Я говорю, что чистить вот это землю, листьев же валом, никто же не вышел. И не выходит. Вот сколько мы уже тут времени. Ну, хоть половички не трясут. Может, трясут, когда мы не видим, трясут, скорее всего. Так-то на голову. Потому что в прошлый раз, когда муж здесь работал, женщина там, с какого-то этажа говорит, вы отойдите, я буду половичок трясти. Типа на вас будет попадать. Сейчас, девочки, такого нету безобразия. Сейчас я скажу. Ага. Ага, скажу. Сейчас. Сейчас. Шнурки поглажу и отойду в сторонку. Девочки, не на то нарвались. Цветочком вообще не подходило. А там сейчас мы налили, там грязюка. Блин. Надо было цветочки полить. Не полила. Ой, ногти все фу, и руки, и ногти. Ужас просто, девочки.
Ужас просто. Эти постельные. Сейчас мастера придут, стол будут монтировать. Работы во! На бахче сколько мы времени потратили. Так, где все наволочки, девочки? Наволочек что-то не вижу. Еще крошки в горле не стояло. Не, позавтракала я, вру. Позавтракала. А время-то уже, наверное, 3. А они в 3 придут. Руки хлоркой все воняют. Перчатки куда-то зафинделила. Не знаю, девочки. Что-то я вообще... Ничего. Потому что это же все новое для меня. Куда что положу, потом не помню. А все надо с собой таскать. Ключи надо с собой носить. Сумочку сейчас одену. Сумочку же одеть надо, девочки. Вот вам и смех, и грех, блин, а. Капец. Капец, девочки. Хоть кипяточку с лимончиком глотну. Мандаринчик. Мандаринчики. Апельсины, девочки, уже появились. Я ходила в шок с мужем. Апельсины уже были. Я не купила. Денег уже надо. Денег нема, девочки. Это мужа. Это нужно сейчас... Ой, ладно, девочки, буду это... Кровати заправлять. Oğlum bir dairenin o doğruya en yakın olan yeri neresi? Şurası. Ha. Orayı nasıl Metreyi tutacağız? ters tut oğlum. Öbür türlü tut metreyi demin tuttuğun gibi. Öbür türlü böyle olmaz ama. Ya oğlum oradan Тайчик себе kenarından стол собирает, ручки, ножки прикручивает. У Айдена собрали мы. Новая столешница, новые ножки. А у Октая новая столешница. И ножки от старого стола, хорошие ножки, тоже железные. Здесь 2 метра, а там 1,40 м. У него старый был 1,70 м в разобранном виде. У него, у Октая, вот эти вот части по бокам можно было собирать. Пока тот поставим. Если будет маленький, потом посмотрим. Сюда все загрузили, вот. Пока стоит. У девочки я капец как устала. Тумбочку нужно это. Пусть мальчишки сами все делают. Я уже устала. Они это болтают там. Собирают. Октай будет сам собирать себе. Ну, дрелить. Шурупы закручивать надо. Столешница новая. Искали с какой стороны, где изнанка, где лицевая. Нашли. Нашли. Там же нету никаких отметин. Это новая столешница. Бесплатно нам подарил. Мебельщик подарил. Ему не надо, он нам. Муж говорит, ладно, давай возьму, пригодится. Новые столы, конечно, хорошо, девочки, чем старые. Навье все хорошо, девочки. Еще работайте, работайте, девочки. Еще столько коробок. Вот это барахло, не знаю, куда девать. Че возьму, че мусор выброшу. Не знаю, девочки. Так устала я, капец. Хорошо, хоть помощница есть. Вот это. Булашик, курутма, да чамашир. Стирается. Стирается. Девочки, вот это, видите, не открывалось же. Надо было чуть-чуть отодвинуть, чтобы открыть. Взял мебельщик. Потоньше сделает. Потоньше. Сегодня не пришел мебельщик, девочки. Завтра придет, а мы его ждали. Мы коробки каждый день туда-сюда, девочки, таскаем. Туда-сюда, туда-сюда. Не знаю, я так устала, девочки, вот еще осталось. Осталось, теперь сюда все притащили. Теперь отсюда надо обратно туда тащить, потому что завтра же придет. А это что они мне положили? А, это, ну, эти. Это для второго серванта на балконе, который. Нужно теперь отсюда все оттарабанить. А Айден же поздно приходит. Ладно, девочки, пойду отнесу. Benimki düz olmuyor ama. makine düz otursun kafasına bir tane. Yok, bir de kendisi düz değil zaten. Dik dursun böyle. Bak. Ha, o çok iyi diyorsun, tamam. Tamam oldu. Tamam. Bir daha atacağım mı? Fark etmez. Anladın mı? Dik tutacağım. Ben yapınca daha yavaş Sığmaz. oluyor ama. Al. Hızlıca Tamam, bitir. bir tane ilk defa yaptın hayatında. Ya hızlıca bitirin. Oğlum bak şimdi. Heh. Tamam. Al bunu.
У меня стирка, девочки. Мужики работают, а у меня стирка. Стирка, девочки, не прекращается. Все это туда-сюда перетаскивается. Приходил же мастер. Я говорю, да не нужен мастер. Вызвал. Муж вызвал мастер. И без мастера, говорю, просто ножки надо подкрутить и все. На экспресс, девочки, мастер сказал, всего лишь максимум 2 килограмма можно. Вот я на экспресс. Он говорит, вы на экспресс чаще всего. Он же аппаратиком своим проверял. Я говорю, да. Он говорит, максимум 2 килограмма только можно. 5 ти-шорт, 5 маек, говорит. Я говорю, хорошо, я так и делаю. А муж мне говорит, это не пойдет, надо 8 килограмм. И вот я все правильно делаю, девочки. Я умею пользоваться машинами. А муж меня еще ругал. Говорит, такой маленький вес не будет стирать машинка. А оказывается, вот все я правильно делаю. По-маленькому надо. Вот это на 2-3 надо разделить. Вот это на 2. Вот это на 2. Вот это пойдет. Все, девочки. Я капец устала. Девочки, темнотища. Бахчу драйвила. Дождь, что ли, моросит? Нет. О, кошки. Кошки. Все, вода вся эта. А бахча вон там, смотрите, девочки. Промокло все. О, смотрите, цветет. Цветет. Интересно, Мальта Эри цветет осенью, а весной дает ягодки. Зимует, а весной ягодки дает. Обалдеть, девочки. Пахнет. Чем-то пахнет. Мошки какие-то летают. Мошки, девочки. Ой, в общем, работа кипит, девочки. Вот здесь все помыла, видите. Блестит теперь все. Там все с хлоркой драйвило. Блестит теперь, девочки. Листочки, если ветер будет, листочки все. Опять будет полная бахча листочков. Листочки все собрала. Это все мусор стоит, девочки. Капец, девочки, на башке что-то. Красивишно на башке-то. Сейчас будем. Устала я, капец, устала я, девочки, не могу больше. Сил нет. А это Октайчика тумбочка, он себе загонит под стол. Сейчас под стол загонит. Октайчик стол себе собирает. Девочки, машинка еще постиралась. Нет, курицу Айдену отварила. Все, еще, девочки, работать и работать. Посижу немножко на компе. Нашего Октайчика, девочки, сколько ты был без компьютера? Ой, 1 неделя, и что? Какую 1 неделю? Ты что? 1. 2 или 3? Какой 2 или 3? 1. Прошлые джумартеси. Да нет. Какой джумартеси? 2 недели не было я просто. 1. Чаршамба мы забрали компьютеры. Нет. Компьютеры мы сделали не прошлые, а 2 недели назад джумартеси взяли. Iki hafta önce. Не прошлые, а после. Девочки, вы поняли? Ой, У мальчиша. Ага. Все. Мальчиш деловой теперь у нас. 1 монитор накрылся. Да, поломался. Поломался при переезде. Монитор. А Аби не знаю. Аби спит, что ли? Айден, а ты свой не проверил? Монитор. У Аби нормально. Там. У Аби ничего не случилось. Проверил? Аби еще свой компьютер не собирал. Все. Вы не будете сидеть. У Октайчика сегодня целая ночь работы. А эти наушники еще не подключили. Наушники, да? Ой, эти колонки. И колонки я не использую. Я вчера, не сегодня, а вчера 8 я пошел спать и 8 встал. Октай сам стол собрал себе. Не сам, но... Ну ладно, что, на этом стуле удобно? Ну, прошлый это был тоже такой же. Проблема нету. Теперь деловой Октай, видите, Просто у него, только девочки. надо коробки убрать и 2 уберем, тумбочки у него тут. О, вообще, шикмадыр сбоку бантик у Ну, да, Октайчика. Поняли, девочки? Он теперь у нас деловой колбаса. Вообще у него тут
Все дела. У него тут все дела, девочки. Еще коробки осталось убрать. И все. И да, и место откроется. Мы Да. это потом можем сделать. Еще место Ну нету. все, стало достаточно, да? Или старый хочешь? Ну, нормально. Этот Прошлые оставим. были бы 30 сантим больше. Что тебе эти 30 сантим? Вот столько. Ну, ты маханул. Не вот столько. Кыргбеч ты уж маханул. Вот так. Ну, наверное, не знаю, если честно. Сама не знаю. Ну, ты ща из меня лучше знаешь. Ну, вот если Всегда это ты правильно 20, делаешь. вот 20 и еще 10. Ну. Вот где-то вот так. Ну, ты сейчас всегда... У тебя всегда правильно. А у меня глаз алмаз, да? Ладно, Мама все. всегда прав. Вот я это О, правильно. она кырылдыма? Она кырылмаз. Ага. Да? Ладно, пошла я работать свою работу. Ага, давай, пока. Тебе тоже кола гяльцин. Девочки, время 6 утра. Муж отвез Айдена на работу. Купил семиты. Какие вкусные, горячие, девочки, еще. В том нашем, в Кырыне. Батоны. Батоны купил, девочки, а я стираю. Айден сказал, что утром придет завтра. Будет ночевать. Появилась у него девочка какая-то, девочки. Не знаю. Мама против, короче. Девочки, я против. Чайки кричат, девочки. Чайки кричат. Слышите? Надо брать вот эту. Не знаю, девочки, что. Он говорит, я жениться не планирую. Я говорю, так это ты не планируешь жениться. А она, муж. А она, говорю, ничего не спрашивала, девочки. Надоело. Не хочу. Девочки, надо собрать одежду. Ну, это тряпочки мои, девочки. Тряпочки.
теплее будет. Потом соберу. Слушай, много мусора ведь. Пыль. Пыль поднялась, девочки. Это все тряпочки у меня. Тряпочки. Все. Вот она, красотка. Красотка. Ну, девочки. Девочки. Не возьмешь, блин. Фиг возьмешь. Еще ж соседи сверху. Девочки. Как взять? Ой, взяла. Кошка. Кошки, девочки, кошек как капец. Капец, девочки, кошек. Навалили. Зараза такая. Навалила. Навалила. Не могла вон там навалить. Обязательно здесь надо валить. Надо чем-то помыть. Девочки. Сейчас. Чайки. Чайки и вороны. Девочки, муж купил вот такие вот полочки. А я не хочу. Труба. Вот. Не хочу, девочки, такое. Пространство, потому что сжирает. И вот здесь вот такой вот. Видите? Не хочу я. Оно пространство сжирает. Не хочу. И еще эту купил, девочки. Сейчас покажу. Я не показываю. А где у нас это мусорник, который мы хотим отдать? Для мусорки еще, девочки. Вот. Девочки, это хорошая, конечно. Хорошая. Такая мусорка, она вот так выдвигается. Капак, когда вот так выдвигаешь, капак это. Вот. Видите? Девочки, она хорошая такая. Такого молочного цвета. Серо-молочного какого-то. Вот так выдвигается. Капак открывается, мусор туда складируешь. Потом задвигаешь, автоматически крышка закрывается. У нас тоже места нету, девочки. Вон, видите, как 2 контейнера там. Ну, в смысле, 2 отдела. У нас нету места. Мне лучше полочку поставить. И вот видите, она вот так вот отодвигается. Ну, в общем, с наворотами. Отдаст, муж сказал, и другие вещи возьмет. Там крючки всякие, полотенцедержатели. Ушел мальчиш. И компьютер уже не нужен ему. Все. Севгиле у него появилась. Девочки. Заедаю. Не, я почему против, девочки? 25 для девочки это поздно. Ну, как бы срок поджимает. А для мальчиша-то 25 это ничего. Это ничего, девочки. 25 для мальчиша. Понимаете? Я же еще не знаю. Не спрашивала. Если спрошу, скажет, конечно. Сам не расскажет уже. Говорит, работает, снимает квартиру. Местная, она стамбульская, не стамбульская. Ничего же не знаю, девочки. Пусть погуляет сначала мальчиш. Мальчишу надо приобрести. За бедного особо-то турчанки не идут, девочки, за бедного. Не знаю. Ну, что говорит? Что говорит?
Сами, говорит, разбирайтесь. Не хочет он разговаривать на эту тему. Муж. Он говорит, что он неправильно делает. Не знаю, девочка. Как пережить мне это? Там ключи. Я закрыла. Ключи в двери. Вон же торчат. Вон, в той двери, вон. Я сейчас тоже пойду вешать одежду буду на бабчу. Все, девочки, не спится уже мне. Переживаю, конечно, девочки, я переживаю. Ну, что делать? Надо пройти этот этап жизни. Я же говорю, что это... Я говорю, это ты не хочешь, а она хочет. Потому что у нее уже, наверное, уже сроки. Ну, говорит, сейчас не так. Ну, в общем, ты старый динозавр, короче, мамка. Я говорю, что? И сейчас, говорит, точно так же. Потому что у женщин быстренько нужно, быстренько замуж выйти и родить. А то потом сложно забеременеть. Ну нет, мы сразу обо всем поговорили. Я говорю, так сразу обо всем поговорили. Это ты, говорю, согласен, а у нее-то надежда все равно какая-то внутри живет. Сейчас, говорит, не так. Сейчас другие времена. Ну, девочки. Ну, я все понимаю, что мальчишу хочется, конечно. Этот этап жизни он должен пройти. Мне сложно, девочки. Я говорю, забеременеет. Ну, я так издалека начала. Он говорит, что я маленький, не знаю. Я, говорит, знаю. Не знаю, девочки. Не знаю, девочки, что делать. Ждать. Не, он на работу ходит, в спортсалон ходит, все как обычно у него. Ну, плюс еще вот ночные, как это сказать, ночную работу берет, короче. Подрабатывает ночью еще. Кайфует, короче, ночью. Девочки, на меня жор напал. Я нервничаю. Рабочие должны сегодня прийти. Мебельщики. Мебель собирать. Вот я компьютер всю ночь сидел. Под утро лег спать. Тоже кайфовал мальчик. 2 недели без компьютера, девочки. Это рекорд Гиннесса. Ну что? Короче. Я говорю, вас надо в мое детство. Картошку копать, картошку окучивать. Ну, ладно. Этих братьев, сестер бы у них не было. Водить в садик некого было бы. Ну, говорю, до школы зато 2,5 километра. Вот, говорю, вот тебе и спорт. Все сразу это. Все сразу по полочкам бы у вас стало. И мать на работе. И фартучек, и все самым будешь стирать.
Я такой не была. Не была я такой. У меня такого детства, потому что не было. У меня как-то все по-другому было. Нет, тоже гормоны бушевали, тоже. Севгели хотелось. Тоже хотелось. Но как-то так у меня не было, девочки. По-другому как-то у меня все было. Не знаю, девочки. Доем, наверное, я вот этот кусочек брынзы. Уж больно хорошая вот эта фирма Мисс. В шоке. В шоке. Сюзме тазепи аспи. А, сюзме это. Это сюзме, девочки. Свежий биас брынза. Свежая брынза. Это из сюзме. А я думала, это лайт. Ой, девочки, очень вкусно. Мне это понравилось. Я раньше с таким удовольствием не кушала вот эту брынзу. А сейчас прям вот в этот раз, наверное, 2 куска. Здесь 4 куска такие, ну, большеватые. Наверное, только 2 куска я съела. Ну, не за раз, за несколько дней. Мне понравилось, девочки. И сыр я что-то... У меня, видать, вкусы поменялись. Старею. Мамка стареет. Мамка старенькая, девочки, уже. Все. Парикмахерскую. Не пойду. Я же платки теперь одеваю. Все. Даже, девочки, знаете что? Я даже в магазин. Ну, здесь же уборку, фиборку все делаешь, а в магазин пару раз я ходила. Платок вот так замотаю, капюшон вот так одену. Ну, прохладно было, дожди были в те дни. Так капюшон, здесь вот так платок. На меня девочки все смотрели. И на улице. И знакомые, и незнакомые поглядывали так на меня. Интересно был платок. Ну, женщины, турчанки смотрели. Интересно у меня был платок завязан. Им было интересно, короче. Кто я? Что я? И откуда? Ладно, девочки. Машинку надо разгружать. Девочки, я мужу сказала, когда про Айдена-то. Он говорит, дурак, неправильно делает. Нашел, говорит, наверное, какую-то. Ну, и слово такое сказал. Я потом подумала, девочки. Я говорю, наверное, твои родители тоже так. Ну, может, не сказали, но подумали, девочки, про меня. Про меня-то. Наверное, тоже такое слово в уме держали. Ну, короче, улыбается, стоит. Девочки, не знаю. Рано ему еще, рано. Ну, надо, этот этап жизни надо пройти ему. Ну, чтобы вот как бы аккуратненько, чтобы пройти, девочки. Потом, чтобы в серьезную жизнь вступить. Не знаю, девочки, может, действительно старый динозавр. По себе как бы сужу, по своему нынешнему времени, прошедшему времени сужу, по своей вот молодости. Но мне кажется, сейчас все то же самое, только более красочно. А так все то же самое. Девчонки хотят замуж пораньше выйти, а мальчишки не хотят. А уж потом как получится, так получится. Вот я не хочу, чтобы вот это вот случилось. Что вынужден. Вот этого я не хочу. Чтобы у него было по желанию, действительно, чтобы он хотел, а не потому, что надо. Октайчик, вставай сюда. Приятного аппетита, давай. Девочки, работы идут. Девочки. У меня теперь рабочий стол есть. Смотрите. Рабочий стол у меня есть с тумбочками. Кресла тоже привезут. Новые кресла. Девочки, памяти вообще нету. Что говоришь? Не будут делать? Вытаскивать, да? Будут, по-моему, моторяк принес.
здесь будет. Вот там еще вот эту штуку отпилить надо. Чтобы вот сюда. Я сейчас вытащу. Вот это тоже отпилить. Тоже. Пилочку одну отпилить. Ты уже заказал на что-то? Они не хотят? Пока нет. Я, девочки, здесь сижу. Муж им там сейчас лохмаджун закажет. Я, короче, сумки потеряла свои вот эти. Девочки, ношу же. Ношу. А кто отсоединил? А, нет, не отсоединили. Внутрь положили. От портфеля мужского взяла. Потому что у меня тут слабая. Длинная ручка стала слабая. Петельки вот эти слабые. А эту ношу, девочки. Ношу. Помните, показывала? Сама же делала. Потеряла. Потому что мастера каждый день приходят и в каждой комнате работают. А чтобы им работать, надо место освободить. А у нас же все загружено, видите, завалено. А мы не можем все по шкафам разбросать, вот эти вещи еще не можем. Что могли, что шкафы вот доделаны, мы разбросали. А остальные вот на кухню, например. С этой стенки я заложила, с этой стенки не могу, потому что там полок. Какая-то полка не подходит, какую-то полку надо делать, нету вообще. Какую-то принесли, но она большая, ее надо пилить. Вот сегодня будут пилить, там принес этот пилолом, короче, притащили, будут пилить, подравнивать, чтобы полочка вошла. Там на пару миллиметров не входит, большеватый размер. Вот, и поэтому вещи вот так вот все лежат. И поэтому из комнаты в комнату, из комнаты в комнату. И вот эти сумки тоже из комнаты в комнату, из комнаты в комнату. Каждый день туда-сюда, туда-сюда. И я же не запоминаю, что куда кладу. Вот сейчас надо из кухонной полок вытащить. Там продукты у меня: картошка, лук, яблоки, моющие средства. Надо вытащить, он туда полку будет встраивать, клеить, встраивать. Вот. А этими вещами я пользуюсь. Понимаете, вот я сейчас кайдыну вот сюда прям положу, потом сделаю, помою и обратно заложу. Вот, вот так и живем, короче, на чемоданах. И вот заложила куда эти сумки, не знаю, я же теперь не хожу в магазин. Купили раз в неделю продуктов, и все, и сидим, жуем. Как все кончилось, опять идем. Вот пару раз мы ходили. Один раз с Айдыном прошлую неделю, и вот на этой неделе тоже с мужем ездили. В шок ходили. Закупили товару, и это... Уж не показывать, девочки, все одно и то же. Йогурт, молоко, хлеб, масло бутербродное. Что там еще? Муку купила, сахар купила. Потому что куда муку заложила, не знаю. Сахар где стоит, тоже не знаю. Поэтому пришлось подкупить. Немножко, чуток. Чай нашла. Сахар нет. Вот рабочие приходят, с сахаром пьют. Короче... Ну, кое-что подкупила и для себя, и для мужиков. И, в общем, заложила куда-то сумки. Не знаю, вчера заложила. А рабочие вчера не пришли. А куда заложила, я даже забыла, потому что и в магазин мне надо было. Ну, в общем, не нужно было. А сейчас муж говорит: у тебя есть наличка? Надо, говорит, им еды заказать. Я говорю: есть сумки. Пошла глянула, где всегда сумки висят на двери, на дверной ручке, а их нету. Я говорю: так я же их вчера куда-то заложила, а куда я уже не помню. Все перерыла. Все, что можно и не можно. Нету. Но муж спокойно, девочки. Не обзывается, спокойно. И, короче, это... И сама себя хожу последними словами. Девочки, не знаю, памяти вообще нету, потому что каждый день туда-сюда, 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 блин. Уже голова кругом идет. Куда дело, не знаю. Вот помню, я их взяла и куда-то отнесла. А куда отнесла, не знаю. Муж 10 раз одно и то же смотрели. И шкафы перерыли, и
Я говорю, иди там, может, куда-нибудь я туда, может быть, по зоопарке засунула. Подумала, сейчас здесь полежат, пусть здесь полежат, потом заберу. И забыла забрать. И, может быть, там где-нибудь в вещах валяются. Он пошел туда, посмотрел у себя, говорит, нет, нету. Потом пошел опять. О, Ктая на кресле, девочки. А я же кресло посмотрела. А на кресле завалена там одеждой. А я так глянула, а одежду не подняла. Понимаете, а надо было одежду понять. Тоже вот так вот просто. Такое же кресло, только вот так вот. Халаты положила. Халаты мужской и свой после бани. А они там, сумки стояли. Они же тоненькие. Их и не видно. А я так глянула, нету. Понимаете? Ой, блин, Босфордовна. Девочки, еще гребсти и гребсти мне. Я уже все, я уже не могу. Я уже... Язык на плечо. Муж говорит, собачка есть, девочки. Ротвейлер. Ой, нет, не Ротвейлер. Голден. Голден, девочки. Голден. Сколько-то недель, он сказал. Сколько-то недель, он сказал. Я говорю, так их писать какать надо учить? Он говорит, да, надо, говорит, их учить. И видео показал. Где здесь, в нашей махале, кто-то держит. У них собачка родила. Мальчик, говорит, есть и девочка. И видео скинул. Видео и фото показал. Это... родительницы. Фото. И два собачки. Они у него по кровати лазят. Одна спокойная сидит, а вторую прям хочет слезть с кровати. Ну, боится спрыгнуть с кровати. Кровать, видать, высокая. Боится спрыгнуть с кровати и мечется туда-сюда, туда-сюда. И к этому подойдет, к щенку, ко второму его там харакет делает. Потом опять к краю подойдет, хвостом виляет. Ушки такие, рыженькие. Ну, хорошенькие, маленькие, хорошенькие. Я говорю, так это, говорю, столько такие расходы, говорю, будут на собачек. К ветеринару надо везти прививки, во-первых, делать. Во-вторых, корм постоянно покупать надо. Они, говорят, все едят. Я говорю, ну, все не все. Надо же сбалансированный корм давать собакам. А это только такой, все равно надо будет покупать питание. И к ветеринару водить постоянно тоже. Ну, постоянно, не постоянно, но водить первое время-то надо будет водить. И говорю, их еще вот самая большая проблема научить писать какать. Девочки. Это же он будет по квартире мне везде лазить. И еще же он маленький. Щеночек, это будет грызть. Это, короче, говорю, не, я вот так устала. Они же никто не будет заниматься, девочки. Они ути-пути, и все. И отвали мои черешни. Это же я все буду делать, девочки. Поэтому я говорю, не знаю. Не хочу я еще не готова. Я устала, девочки. Я хочу просто лечь и лежать. А я лежать не смогу, мне надо будет собачкой заниматься. А я говорю, кто там такой харакетный? Он говорит, это мужик. Мужик, говорит, пацан харакетный, а девочка спокойная. А у нас же были эти французские бульдоги 2, когда он сюда в Турцию хотел, отвозил сюда в Турцию на продажу. А у нас наоборот, девочка была такая харакетная, а мальчик был трусишка. Я говорю, харакетный кто? Он говорит, пацан. Я говорю, ну, хороший такой харакетный. Такой шебутной, шустренький такой, хорошенький. А девочка спокойная. Не знаю, может, типа интеллигентку включила, не знаю, короче. Ну, мальчик харакетный, шустрый и любопытный, и живчик такой. Не знаю, говорю, если брать, то вот такого живчика. Ну, говорю, не знаю. Он говорит, ну ты подумай. Бесплатно, девочки, бесплатно. Нам бесплатно дадут, а так вообще они разводят на продажу. Бесплатно дадут. Он говорит, ты подумай, бесплатно дают. Я говорю, да бесплатно, может, им девать некуда. Нет, говорит, они продают. Я говорю, я не знаю. Ну, у нас вот в Махале в основном таких и держат. Это вот когда локдаун был, я видела, много собачек гуляло. Так у нас кошки здесь уличные. И грязь. Он будет весь измазюкается, за ними гоняться будет. И уличные кошки, девочки, я смотрю, у них, видать, глисты.
глисты у них. Потому что у них это жидкие какашки, и они на кафель. Сегодня утром вот хлоркой все мыло. Девочки, не знаю, не хочу я. Хочется, и хочется, и колется, блин. И все это на мои плечи. Тут у меня с Айденом, девочки, не знаю я. Я переживаю. А вдруг куда поедем? Она же большая собачка, ее с собой так особо и не возьмешь. А кто же будет? Свекровь не будет за нашей собачкой смотреть. А если вот так куда поеду? Вдруг в отпуск поеду, девочки. Как заработает канал денежек, поеду. О, живот. Живот говорит, давай. Жрать хочу, блин, хватит болтать. Ой, и не хочу я, девочки, не кушать, ничего не хочу. А живот хочет, бурлит. А что я кушала сегодня? Кушала же вроде что-то. Что-то кушала, не помню. Я же говорю, памяти вообще нету. Короче, девочки, что лежу? Надо работать. Надо освободить мне, девочки. Пойду освобожу. Вещи вот эти. Вещи вот эти надо освободить. Ну что, вот сюда поставлю, да и все. Я уже не болтаю. Может, что-то перекусил. Вот сюда вот полочку будут делать, девочки. Трубу сняли, видите? Вот трубу. Потом вот эту вот полочку вот сюда вот подгонит он полочку. Подгонит и вставит. Это не надо вытаскивать. Вот это мне надо вытащить, девочки. Вот это надо вытащить все. Давайте я сейчас вытащу. Вытащу. Ну, вот сюда сложу. Вот сюда, девочки, сложу сейчас. Ну, стол такой шикарный, видите? Девочки, я теперь крутой блогер Татьяна Обухова, девочки. Как показать-то вам? Видите? Крутой блогер Татьяна Обухова. Сбросила детям. Айдыну сбросила и Октай. Но Октай не видит, потому что он же в школе. Они может, урок. Может, ну, в общем, он еще, наверное, не видел. Посмотрит. Ну, я по-турецки Октаю написала, что это. Видео скинула. Я Айден сразу позвонил. Вы что, говорит, собаку смотрите? Я говорю, ну вот баба предложили. Бесплатно, говорю. Бесплатно, породистая. Он говорит, ну, очень маленькие, говорит. Ну, у нас же были попугайчики, помните? Попугайчики были. И Айден боится, говорит, а вдруг умрет, опять травма нам будет. У нас был попугайчик один, умер. Муж пошел, другого купил сразу. Ну, мы страдали, мы плакали, правда, страдали. Ну, видать, он больной, что ли, был. То есть не купил второго, а он пошел, купил одного. Ему было скучно, он маленький, он пошел, купил другого. Я вам уже как-то рассказывала, чтобы парно было, ну, веселее. А тут уже был большой, и он жениться хотел, а это маленькая у нас. Орала, пищала, короче, и он, не знаю, может, с тоски, что его с малолеткой, малолетка такая капризная. Ну, короче, он не знаю, что с ним случилось, но он взрослый, он домашний. Его, видать, кто-то отдал с дома. Он домашний, девочки, он ручной был, домашний. С тоски он, видать, умер. И еще вот это... И потом она его стала обижать. Он, настроение у него было плохое, он не кушал, и все. К ветеринару сводили, нам выписали там какие-то капельки. А как их капать? В еду, типа, капать. Ну, в еду, там, могла иногда в клюв, чаще в водичку. Ну, говорит, это, говорит, уже все. Это, говорит, маленькие вот эти волнистые попугайчики, это, говорит, сложно, когда вот так. Это, говорит, уже шансов мало. Ветеринар нам так сказала. Вот здесь в Махале ветеринар. А это осталось. А мне потом же на операцию надо было. Мы ее замуж отдали. Шурика своего замуж отдали. И мы расстроились, мы плакали, что умер попугайчик. И травма, говорит, опять будет. И, говорит, очень маленькие собачки. Говорит, не надо. Я говорю, их надо к туалету приучать. Айден сразу позвонил. Айден хотел вот такую породу. И Айден говорит, не надо, я тебе, говорит, ягуану куплю.
Я говорю, я не хочу ягуану. Я говорю, я сама как ягуана. Ты, говорю, мне... А он говорит, сегодня зарплату получу, я тебе ягуану куплю. Я говорю, не надо, не ягуану. Сама говорю, как ягуана. Я говорю, ты мне тостер купи и этот, кофемашину, маленькую. Он говорит, ну это вместе, говорит, найдем, купим. Маленькую, они там сколько, 300 лишь, может, стоит. Нашу турецкую. Зачем? Зачем какую-то? Наши турецкие тоже хорошие. Короче, не знаю, девочки, про собачку. Айден говорит, не надо. Он говорил, с питомника, говорит, надо брать уже. Они уже и побольше там, и приученные к туалету, и все такое. Говорит, не надо. Я говорю, ну это домашнее, все кушает. Он говорит, не надо. Не хочет, говорит. Ну, говорит, как хочешь. Я, говорит, не буду. Какашки, говорит, тебе убирать. Смотри сама. Я говорю, я тоже не хочу какашки убирать. Я так устала с этим переездом, девочки, говорю же. Не знаю. А муж прям заинтересованный. Заинтересованный. Короче, не знаю, девочки. Что будет дальше, не знаю. Девочки, теперь у меня вот такой вот столик. Я немножко его уже наполнила. Сегодня целый день вот они занимались, мастера. Пришли где-то в 10. Сделали полочку вот такую. Сюда трубу сейчас просунет муж для вытяжки. Потом вот здесь вот тоже сделали. Потом вот здесь вот тоже сделали полочку. Мне приносили это материал. Вот здесь вот пропилили мне тоже полочку. Потом сделали мужу кабинет, девочки. Мужу кабинет сделали. Сейчас он все свои прелести сюда загонит. А здесь у него что будет? Свет, что ли, или что? Или ничего не будет? Не знаю, девочки, что здесь. Что здесь будет у него? Здесь надо мыть еще, девочки. Стекло это наше. Стекло наше было. Он его сюда загнал. Девочки. У него, видите, как? Девочки. У него вот так. В кабинете будет у мужа. Девочки, шкафов много. Здесь угол. Он говорит, я так хотел. Я так хотела, говорит, здесь же вот эта фигня. В общем, вот так вот. Здесь же батарея. Сюда тоже можно что-нибудь поставить. Ковер поставлю, девочки. Все, вот пыль собираю. Пыль, девочки, собираю. Пилили только ушли. Ирма Хельвасы делала их. Вот, все надо чистить здесь, мыть. А, еще карниз сделали мне вот такой вот круговой. А я же говорила, вот сюда тоже сделать. А, девочки, видите, вот эта штука, он говорит, деревянную штуку будем сюда крепить. А я же говорю, вот сюда тоже сделайте, и будет шторка. Видите, мы сюда уже загнали кое-какие вещи. Не знаю, показывала, не показывала. Вот, девочки, здесь. А я чистила все. Вчера или сегодня, не помню уж. Чистила, девочки. А смотрите, сколько там мусора. О, надо все чистить опять заново. Стульчики вот пригодились, а мы их хотели выбросить. Тряпочка все валяется. Девочки, вот это надо все мыть. Короче, мусора там. О-о-о. Девочки, короче, я пошла. Я пошла, девочки, работать. Это я уже начала тут мести. Стирка у меня. Вот сейчас поставлю машинку как раз. Поставлю, девочки, сейчас стирать, чистить. Тарелки буду. А это что такое? Это что-то такое, девочки, не знаю, что это такое. Ой. Надо свет выключить. Вот здесь пусть включен будет. Сейчас я буду здесь мести. Девочки. Шик-модерн сбоку бантик. А, вот. А это что? Это, наверное, тоже полки куда-то загонит. Ой, девочки, столько мытья мне. О-о-о. Ладно, пока мужа нету, надо быстренько, девочки, загнать.
Алтайчик работает, видите? А? И рынки хельмасы скушал, вкусно. Ага. Все, девочки, мне надо пахать, короче, мыть все. Капец, мытья море. Доброе утро. В Стамбуле 8 часов утра. Туман, девочки, сегодня был. Завтрак. Вот такой вот. Шведский стол. Девочки, шведский стол. Хлебушек тоже есть. Ну что делать? Пока так. Пока так, девочки. Все нормализуется. Все будет шик-модерный сбоку бантик. Здесь пока тоже вот так вот. Вот тачик спит. Ой, Айдынчик в процессе. Должен прийти сейчас. Ну и там красотень тоже наводится. Вот кто смотрит меня каждое видео, тому будет понятно, о чем я говорю. Стирается. Там кошечка лежала. Убежала. Убежала, она на листочках сидела, потом в коробке лежала. Спала, видать, в коробке ночью. Уличная кошечка. И, девочки, их подкармливать не надо. Я пробовала пару раз, они не едят. Они хотят сухой корм, а у меня его нету. Муж собрал мусор. Сейчас, девочки, расскажу. Эскиджи, Рамазан, может. А вот эта кошечка, девочки. Кошечка, короче, на дерево залезла. Короче, девочки, рассказываю. А, нет, не Рамазан. Их много здесь всяких разных. Эскиджи. Но у нас нету пока ничего для эскиджи. Короче, девочки, что? Я не понимаю вот эту девушку. Куда Айдын ходит ночевать? У девочки есть образование, она работает. Она работает. Кем работает? Инженер. Ой, девочки, прохладно. Надо это, какую-то курточку. Еще жилеточку. Она работает, девочки. Инженер по машинам. Я говорю, а по каким машинам? Он говорит, я так глубоко не спрашиваю. Я говорю, так вы вообще не общаетесь с ней на эту тему? Нет, говорит. Он говорит, я жениться не собираюсь на ней, и ей это не надо. Какие-то свободные отношения, девочки. Только для ночи. Это что такое? Это что за молодежь? А, вот она спит. А, их, значит, много. Значит, это другая кошечка. Там, девочки, смотрите, сейчас покажу. Вон, видите? Спит. Они не боятся вообще. Спит там всякие палки-шмалки, им ей тепло, видать. И там теплотрасса еще проходит. Ну, труба теплая. Тепло, видать, она там спит. Видите, как дышит? Кошечка. Это уличные девочки. Не едят они. Привередливые кошечки. Домашнюю еду не едят. Короче, я спрашиваю. Я же все спрашиваю, девочки. Мне же это, душа болит. Я говорю, а мама, папа знает, что она вот так вот ночную разгульную жизнь ведет? Он говорит, а что ты думаешь, я у нее первый, не первый и не единственный. Мы, говорит, все на эти темы разговариваем.
Я вообще, девочки, в шоке. Я не ожидала. Он говорит, все так делают. Я думала, они вместе работают. Нет, говорит, не дай бог. Нет, говорит. Она там, ну, профессию он сказал. Сказал, где, откуда она. Она стамбульская, ну, с какого района, он сказал. И я говорю, она сама квартиру оплачивает? Да, говорит, у нее студия. Студию она снимает и оплачивает сама. Я говорю, так ты ее спонсируешь? Ты за эти услуги деньги ей даешь? Нет, говорит. Я говорю, так вы кушаете? Кушаем, готовим. Ну, вместе типа покупаем. В общем. Что-то я, говорит, что-то она покупает. Готовим, кушаем. Странные отношения, девочки, я не понимаю. Я говорю, так она и деньги с тебя не берет. И вы вместе кушаете пополам. И ты к ней на квартиру приходишь, ночуешь. Хорошо, его цель мне понятна. Ее цель мне непонятна. Он мне вот так показывает. Я говорю, что, из-за твоего красивого лица, типа ей интересно? Да, говорит, ей интересно. Она клюнула на мое лицо. Ей интересно, говорит. У нее не было опыта вот, с таким типажем мужчин. Девчонке 24 года. Я говорю, так я вообще не поняла эту девочку, девочки. Или я действительно старый динозавр. И Айден говорит, ты, говорит, мама, не понимаешь, сейчас все так делают. Я говорю, я не верю. Не верю, не может быть. Я говорю, это вообще ненормально. Я говорю, а он говорит, не бойся, все, предохраняемся, все это. 21 век, мы же, говорит, умные. Ну, то, что насчет этого я тоже, девочки, не боюсь. Как бы, ну, как, душа болит, но все-таки он умный насчет этого парень. Его цель мне понятна, ее цель мне вообще непонятна. Ради интереса с блондинистым таким метисом. Я вообще, девочки, не понимаю. Муж идет, мусор собирает везде. Октай, наверное, будет выносить. Короче, девочки, я не знаю, что делать. И денег она не берет. И на ее территории встречаются. И еще как бы кормит пацана. Я говорю, так она богатая, может быть. Но она говорит, не бедная, не из бедной семьи она. Я говорю, это ты бедный. Смеется. Смеется мальчиш. Так я говорю, значит, они посостоятельнее нас. И она из семьи посостоятельнее. Ну, а что, говорю, тогда в том районе живет? А что, говорит, в том районе, думаешь, это богатых нету? Не знаю, девочки. Не знаю, что думать. Пусть к лучшему все будет. К лучшему. Я говорю, да давай, может, фотографию мне покажешь. Как ее зовут? Ничего не говорит. Я говорю, так может жениться? Он говорит, я тебе другую Геленку приведу. На этой жениться не буду. Не понимаю, девочки. Я говорю, так ты опыта набираешься, а ей-то зачем этот опыт? У нее, наверное, уже опыта достаточно. Ну, говорит, интересно самому. Не понимаю, девочки. Не знаю, что думать. Наверное, я старый динозавр. Пошла. Одежду буду сейчас. Свекровь это уже присела. Ну, это нормально, девочки. Естественно, если дохода у стариков нету, что же они на пенсию? На пенсию только у этого, у отца. Ну, пенсия у него, наверное, маленькая же пенсия. Маленькая пенсия. И, короче, ну, и я знаю же характер свекрови. Отец так не скажет, свекровь так скажет. Но это нормально. Это нормально, я не осуждаю. Я говорю, что... Я говорю, мама так хочет. Да, говорит, она хочет ремонт. Хочет ремонт. Ну, а кто будет делать ремонт? Дети будут делать ремонт. Дети будут делать ремонт. Ну, в смысле, один деньги даст, второй будет ремонтом заниматься. Понимаете, а третий на подхвате. Вот так вот. Ну, это же хорошо. Это же прекрасно, девочки.
Вон мои мальчиши, они же это... Им пока не скажешь, пока носом не ткнешь, они сами не догадаются, что надо вот это сделать, вот то сделать. Не догадаются. Ну, может, то, что еще юнцы, а эти-то уже полвека прожили. Не знаю, девочки. Говорит, что надо в ванне делать и кухню делать свекрови. Еще же не приходила. Придет. Но я ее характер знаю. Она придет и сразу начинает. И я это хочу, и мне это надо, и мне это надо, и я это хочу. Все, у нее нету. Ну, она молодец, сына хвалит. Молодец, типа молодец, но мне тоже надо это. Мне это надо. Я тоже это хочу. Ну, у нее такой характер, девочки. Я не знаю, может, я сама такая буду. Ну, я просто конкретно говорю. Купи мне вот тостер и это, кофемашину. Купи. Айдыну говорю, купи. Я нашла модели. Вот он сейчас придет с ночной подработки своей, с ночного кайфа. Я говорю, ты хоть спишь? Он говорит, ну да, 2-3 часа сплю. Ну, как бы, и как вам сказать, девочки, не все, конечно, он рассказывает, тоже же в меру это воспитанности. Взрослый же мальчиш. Ну, просто у нас более такие откровенные разговоры. Муж говорит, моя мама так не спрашивала, во-первых. А во-вторых, я бы ей это бы и не рассказывала. Я говорю, ну, у нас с Айдыном вот так с детства. С Октаем нет. Ну, Октаю еще это. Айдын очень ранний. Я же вам рассказывала, 4 года у нас уже. Грузинка Софико была, Гелинка. Типа, я, говорит, ее замуж хочу брать. Я, говорит, на ней жениться хочу, а она не хочет. Вот, говорит, дура. Мама там с папой ей сказали же. На прогулку ходили вместе. Там 4-5 лет ему было. С соседской девочкой познакомился. Красивая девчонка. Грузинка. Родители, все это там. С бабушкой она на прогулку ходила. А Айдын ходил с няней. Няня у нас Татьяна Васильевна была. Детский психолог у нас она была. И он приходит, ну, Татьяна Васильевна же там все под контролем, все рассказывает. И я у Айдына спрашиваю, он тоже рассказывает. Все, Татьяна Васильевна пришла, говорит, все, говорит, нашли Гелинку вам, будет, говорит, у вас грузинка. Я говорю, ну и хорошо. Машаллах, говорю. Хорошо. Денег дай, говорит мне мам. Буду ее угощать. Мороженое, пирожное куплю. Я говорю, ладно. Ну, этим тетенькам, говорю, тоже купи. Дала. Я вам уже рассказывала. Посадила их на скамейку. Говорит, сидите, я сейчас пойду в магазин. Татьяна Васильевна говорит, я не могу сидеть, я должна с тобой. Мама меня поругает. Нет, говорит, женщины должны сидеть, а мужчины пойдут купить. Ну, у нас так муж, потому что мы сидим в машине, а муж идет в магазин, мы ему заказ даем. Ну, вот воспитание, из семьи же это все идет. Еле, говорит, его уболтала, чтобы вместе идти. Нет, говорит, сиди и все. Ты, говорит, женщина должна сидеть, а я, говорит, мужик. Я пойду, говорит, в магазин, все, что нужно купить. Ты скажи, что ты хочешь, я тебе куплю. И, короче, это... Еле, говорит, Татьяна Васильевна уговорила Айдына, чтобы пошел. Вот 4-5 лет ему было. Он такой, он взрослый, не по годам был, всегда. И ему это... Он вперед, как паровоз. Как паровоз гонит вперед. Вперед паровоза, то есть, бежит Айдын. У него вот вся жизнь вот так вот. 24 года у него все вот так. Впереди он планеты всей должен быть. У Октай нет. И потом и он ей сказал, говорит, вырастем, будем жениться. Она, видать, пришла родителям, сказала. Родители там ее научили, что сказать. На следующий день приходит злой домой с прогулки. Рано пришли. Рано гулять даже не стал. Психанул. Она ему вот так сказала, он психанул. И пришел злой по-французски с выражениями. Я говорю, а что такое? Что такой мальчиш злой? Она говорит, все, говорит, прошла любовь, завяли помидоры. Татьяна Васильевна. Я говорю, а что случилось? А она говорит, пришла, он-то ей вчера же предложил руку и сердце. Вырастем, будем жениться. А она, говорит, это на следующий день пришла и говорит, а как, говорит, мы с тобой будем жениться? Ты, говорит, турок, а я грузинка. Все.
Он пришел, говорит, вот дура, я ей жениться. Жениться, говорит, буду с ней. А она, говорит, не хочет. Дура, говорит. Ну, встречались они там, гуляли. А что потом случилось, я не знаю. То ли они переехали, то ли как-то. Что-то как-то потом любовь у него это поостыла. А у этой-то, я говорю, а с этой как? Ну, я же ему примеры привожу из детства. Вот. Он говорит, ну, как надоест, так это, расстанемся. По чьей, говорю, инициативе расстанетесь? Когда, говорю, это у тебя азарт закончится? Он говорит, ну, как надоест, так это, разбежимся. Это, говорит, нормально. Это. А я говорю, кому надоест? Первому-то. Он говорит, ну, мне, наверное, надоест. Я говорю, ну, ладно. Дай Бог, говорю, чтобы тебе это все надоело. Потому что, говорю, я против. Для меня это ненормально, девочки, вот эти вот такие вот отношения. Он говорит, мам, ты говорит, в 80-х годах еще живешь. Так, говорит, сейчас не проходит так, как раньше у тебя. Я говорю, не знаю. Мне это не нравится. И девочка какая-то для меня странная. Не понимаю я, короче. Мужиков понятно. Вот девочки, когда себя так ведут, мне, например, непонятно. Не знаю. Я, наверное, старый динозавр, девочки. Не знаю, мне непонятно, честно. Мету, девочки, бахчу. Собрала мусор. Листвы очень много, девочки. И муж каждый день собирает. И я мету каждый день. И все равно листва падает с дерева. Вот здесь вот деревья же стоят. Казалось бы, слива, мальта, ири, машмулата вот это. И все равно падает, девочки, листочки. В общем, мету вот здесь, девочки. Покажу вам сейчас. Ну, что, вы не знаете, что ли, как вместе? Здесь уже коробки, блин, обоссали кошки. Кошки уже обоссали. Сейчас, девочки. Вот так вот. Перчатки сейчас возьму. Кошечка там спит, девочки. Тазики в коробке. Спит. Интересно. Ну, муж еще не приноровилась. В следующий раз будет лучше, девочки. Ой, не рассыпали. Ну, наверное, кошки. Хозяева жизни, девочки. Хозяева мои. Домой нельзя. Домой нельзя. Нельзя. Нет, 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 иди. Домой хочет. Надо бахчу закрыть. Домой хочет, девочки. Дверь открыта на террасу. Домой интересно же все. Все новое, с новым запахом. Они тоже хотят познакомиться с нами. Вот лезет в хлопку и все. Там хлопка. Хлопка. Любопытный какой.
Любопытный, девочки, какой. Сейчас покажу. Любопытный какой. Ходит, все нюхает. Это, по-моему, самец, девочки. Вон это. Еще один есть. Прям вот хозяева они. Любопытные. Они и домой хотят зайти. Пару раз заходили. Муж говорил. Что это? Вот он ходит, все нюхает, принюхивается. Не знаю, что хочет. А вот это их туалет, песок. Муж же посыпал. Ходят в песок, видите, разрыли все. Ходят. Туда мимо тоже ходят. Еды давала домашней, они не едят. Давайте, девочки, будем собирать мусор. А то здесь я буду до ишачьей паски не соберу. Девочки, сейчас буду вот это вот мыть. Мыть все надо вот здесь. Сейчас, девочки, сюда поставлю. Так сюда поставлю, кошки лазят. Ну ничего. Здесь постоянно кто-то гадит. Я мою. Вечером мыла. Сейчас. Здесь вот. Я не уверена, что это птички. Мне кажется, это кошки. Хлоркой, уксусом все вот здесь заливаем. Здесь вот ветер. Вот с этого дерева сильно сыпется. Вот здесь сейчас все помою. Подмела. Сейчас помою, девочки. Давайте, кулагельсы. Муж сказал, рот закрой. Муж сказал, рот закрой. Не дают мне песни петь, понимаете? А я тут такое... Девочки, я такое важное дело делаю. Смотрите. Девочки. Сейчас. Сейчас, девочки, я вам все покажу. Не, я, главное, песни пою. А он говорит это. Рот, говорит, закрой. Представляете, девочки? Я вообще офигею. Не дают песни петь. Девочки, смотрите, я какую работу делаю. Вам видно, нет? Девочки, короче, надо... Ой, девочки. Ой, сейчас. Сейчас, девочки. А, вы стоите? Ну ладно, стойте. Я, короче, песню такую классную пою, девочки. Менял я женщин тердрем, да как перчатки. Водил я женщин тердрем, да в ресторан. А муж говорит, рот закрой. Представляете? Девочки, у вас так бывает? Сейчас здесь все забабахаю все. Такое ответственное дело мне муж доверил. Смотрите, девочки. Оп, оп, оп. Эй, оп. Девочки, вот, на.
В глубину, короче, он говорит, надо. Надо вот эту трубу, девочки, сюда забабахать. Вот. Видите, вот это уже стоит. Стоит у меня здесь все, видите? Вот. Девочки, я такие песни классные пою. А муж говорит, рот закрой. Прикиньте. Я вообще в шоке, девочки. Вообще в шоке. Как такую работу без песен? Без песен разве можно, девочки? Ой. Ой. Менял я женщин тердрем, да, как перчатки. Водил я женщин тердрем, да, в ресторан. А и он там тоже заклею сейчас. Девочки, сейчас. Сейчас, девочки. Это не надо. У нас все пределы, девочки, сегодня. Все на взводе и пределе. То есть все пределы, поэтому все на взводе. Сейчас, девочки. Менял я женщин тердерем, да, как перчатки. Водил я женщин тердерем, да, в ресторан. Хоп. Вот сейчас покажу. Вот видите, труба. Видите? Вот эту вот штуку, вот эту пена здесь, видите? Я сейчас забабахаю, девочки, здесь. Только знаете, что? Проблема, блин. Проблема в чем, знаете, девочки? Менял я женщин тердрем, да, как перчатки. Водил я женщин тердрем, да, в ресторан. Сейчас, девочки. Ой. Вот. Ну, чтобы красивенько было, понимаете? Муж сказал, на полочку не надо. Ладно, на полочку не надо. Вот, чтобы красивенько было, понимаете? А где это? Фолиум, вот он. Так и здесь вот видите, девочки, я же не могу вот это. Вот это без очков. Да и в очках не могу, и без очков не могу. Соседка пришла, что ли? Ну-ка, девочки, вы где? Девочки, муж сказал, делай, что хочешь, блин. Заколебала, говорит, меня уже. Делай, говорит, что хочешь. Девочки, нужно вот эту вот штуку открыть. Не получается у меня, блин. Как он это делает, я вообще... Фокус-покус, блин. Я же без него не смогу вот эту штуку открыть. Вот эту липкую ленту. Девочки. А что делать? Блин. А мужа просить он будет. Скажет, рот закрой. Песни не хочет моей слушать. А я певица, может быть. Что ж делать-то? Ладно, сейчас покумекаю что-нибудь. Девочки, такой ветер на улице, а я целое ведро листвы набрала. А как будто я и не мила. Уктайчик, иди помоги мамке. Не открывается нифига, блин, девочки. Вообще. О, чё я вас? Менял я женщин. Девочки, аккуратно. Я же на высоте. На высоте 3 ступенек. Подержи-ка вот эту мамки. Можешь ты вот эту открыть? Вот эта бумажка должна отлепиться. Менял я женщин тердрем, да, как перчатки. Водил я женщин тердрем, да, в ресторан. Девочки, вот кто обвинит меня в авторских правах? Никто. Петь песни можно самой. Без музыки. О, мальчиш-то, девочки. Видно вам? Мальчиш там что-то делает, девочки, тоже. И что это как? Что делаешь? А? Что открыть? А, включить. Идет? Проверили. Все, девочки, не получилось. Открою вот этот шкафчик второй, где ложки-вилки. Вот и все.
Принял я женщин тердерем, да, как перчатки. Водил я женщин тердерем, да, в ресторан. А что это за песня? Надо пойти сейчас YouTube включить, послушать. Что-то пристала, девочки, эта песня. И все. Ой, господи. Менял я женщин тердерем, да, как перчатки. Водил я женщин тердерем, да, в ресторан. Муж сказал, мозги не крути ни себе, ни людям. Я тебе, говорит, по-другому потом сделаю. Ладно, девочки, ой, я так устала. Вот так туда-им-сюда, туда-им-сюда. Как муравей, блин, а? Как муравей. Пашу, как муравей. Муж прикрутил, девочки. Тернак макас. Покрасил уктайчик, девочки. Не очень, Швы. Не очень. Вот здесь вот надо еще. Там пройдем, еще пусть засохнет. Вот были вот Ты такие идешь, девочки, пап. видите? Нет, я папа. Идешь ты, ножа нечаянно. Мальчики. Мальчики красят швы. Покажи, какой штукой. Как это называется? Девочки. Дерс Вот. калеми. По-английски тоже написано. Для шов, короче, девочки. Ладно, давай колай гельсин, Еще, нет, еще. Вон там тоже не забудь, Октай. Вон, Где? вон. Там где? А. Не сделали. А Вот надо видите? ярн. Давайте, колай гельсин, мальчики.